задавайте мне вопросы. Я готов ответить на все. В первую очередь, вы только что отыграли замечательный акустический сет на фестивале встречи на Киевском море 2010. Несколько слов, ваши впечатления. Вы в первый раз, насколько я знаю, видите Киевское море. Ну, впечатление, скажу вам, шикарное. Сколько лет живу в Киеве, вот мне уже 25 лет, и был на Черном море несколько раз, в Одессе был, да. А вот такой местной шикарной достопримечательности до сих пор не видел. Ну, я просто масса позитивных таких впечатлений, эмоций, ощущений, значит. Клево, что в нашей, значит, местности есть такое море, хоть оно и не такое, как Черное, но оно наше, в общем, и рад находиться в такой компании, вот как Назар и Таня. К сожалению, других пока еще нету, я думаю, они подъедут, в общем. Но тот коллектив, который сейчас есть, я рад за него и рад за то, что меня здесь ждали, в принципе, вот. Да, несколько слов о фестивале. Что, на ваш взгляд, надо будет поменять, добавить? И можно ли ждать вас в следующем году при, надеемся, большем стечении народа? Поменять или добавить, скажу честно, не знаю. Как на меня, так в принципе тут все устраивает. Ну, возможно, было бы неплохо, если бы он был хотя бы на полупрофессиональной аппаратуре, как минимум какие-то колоночки небольшие, как какой-нибудь усилитель там. И в принципе, если народ будет, то это сам эффект вот этого дела, значит, он немаловажен, как на взгляд, точки зрения с музыкальной стороны, значит. Вот это, в принципе, если бы это добавить, было бы очень даже неплохо. А ожидать, конечно, можно. Мне понравилось на этом фестивале. Ну, я предвкушаю дальнейшую его позитивную часть, в общем. Ну, пока... Развитие, дальнейшее развитие. Да, дальнейшее развитие. Ну, и сегодняшнего дня, и дальнейших фестивалей, значит, вообще-то, в принципе, все клево. Как вы считаете, ваша точка зрения, место фестиваля выбрано удачно? Если есть какие-то неудачные моменты, например, ехать далеко или что-то еще, говорите, не стесняйтесь. Ну, ехать далековато, а по поводу добавить, было бы неплохо еще, если бы, конечно, если бы знали, что определенная группа людей приедет в такое время, чтобы был сопровождающий, который довел бы их на место, бо мало ли, бывают более смышленые, бывают менее смышленые, чтобы народ не потерялся в лесу, то их, в принципе, было бы неплохо привезти сюда на фестиваль. А вообще-то место, хоть и далековато, но клевое, здесь нету лишнего народа, здесь можно покричать, поорать, никто никому не мешает, в принципе все окей. Может, у вас есть что сказать глобальному миру? Интервью пойдет в эфир. Сказать? Глобально, может, вы что-то хотите сказать на широкую аудиторию? Да, я хотел, конечно, сказать, перед тем, как я ехал на фестиваль, ну, я думал, вот стану я на сцене или перед камерой, и нужно же будет что-то сказать, бо все обычно говорят. И я, значит, в первую очередь хочу сказать, что я здесь не случайно, потому что случайности, они случаются не случайные. И в первую очередь я здесь для того, чтобы поддержать Назара и Таню, как я говорил, организаторов этого фестиваля. Во вторую очередь я хотел увидеть других людей, возможно, участников фестиваля, возможно, тех, которые просто приехали посмотреть, послушать. Я думаю, я их сегодня увижу, я, в принципе, еще немного буду. Ну и третья часть, которую я хотел сказать, то, что я как христианин, хочу сказать вам, что если вы не верите в Бога, то есть это вещь лично каждого, верить или не верить. Если ты не веришь в Бога, но Бог верит в тебя. Вот. Аминь. Да будет так.